И каждый день, кто любит Амаргаджи, кто любит его стихи, он для них всегда будет с ними. Мужественный, красивый, огненный, правдивый, горящий и великий поэт. Дагестан, Дудаса рикка шарагон, рад урканин духан анцанц кечхана, амахел кина гудица риккана, дургохел каранда керен сурагу. Един элен чагу уге мехалда, чал унугин кахтал квала анду кой, хаду инсу гумер, о хешуш сабру, дун хит инсула ан элдабир чайгу. Дагестан, хитина худия бука, дур химадул асар, дур цо ицбугу, утса сабрел да кабул хабехеб, qaldu da jemaral, хехал шарал гид, дур ицсал гидсосун, клюарал гуиш. Дагестан. Это к концу эта песня стала гимном Дагестана. Гурухит или бечь удузави Дагестан, их борхалди хелди вахайдин аволю. Вот эта песня, значит, 5, 6, 7, 8, 9, 10 дней они сочинили одну эту песню. Вместе, да? Вместе. Иногда Амар Хаджи говорит, Расул, по-моему, это лучше. Потом Амар Хаджи, ладно, давай, пусть будет по-твоему. Ну, потом, в конце до концов, получилась песня. Потом я положил перед собой эту песню и пою. Но это хорошо, удачно. Амар Хаджи, если можно, под своим подписью отдайте типографию, чтобы печатали. Это, говорит, нескромно, Расул Гамзат, пусть будет с вашей подписью. Ко мне приходите и ночью, и днем, ко мне заходите, мой прибранный дом, где сумрак, что белая кошка бесшумно прилег под столом. Но друга опять не ступила нога, во мне он с испуга заметил врага. Не вьется и дым, а кастрюля, как ворон у очага. А раньше я редко был в доме один. Мой дом принимал чародинских мужчин, и руки поэтов, как крылья, несли их до самых вершин. Я вот почитаю стихи ему посвященные, называется «Шахтаман». Харанда Кашана, Кудья Борщи, Ахтана Лахзатыр, Дон Воскойлды, Киев вокзал, Эневерхетун, Шахтаманову, Сальбатр, Москве Шану, Битсабуну, Анину Мархи, Талехну Куил, Хогу Сумбарому, Дунгу Ани, Хогу Ваенди, Муханиль,
Тахшар Сасана, юношейлам Шахтаманов дида Кахлемехар, и Когубаники. Шайрусун, Дадинчи. Ik echt imam bogi Baskovian stai. Ik echt Islam bogi insan kochonge. Shaykh Shahtamanov Shaykh Khelkhus Shaykh Khislu Arab Arabil Arab Bilillarwan dir agar udul Arab Khelkhumro vextichvani Shaldeoni chodo changit ki chuchun charav shishayal dirusin chilani. Kinam bukani ji bukun zahmat. Ahih wallah hasafir yunu masqudi. Ki wagzal. Шахтаманов Хасалибак. Шахтаманов Ана Ани Кечутун. Армия Худа Худлебей. Энек Кунчун Богу. Амашер. Аварахих. Аханкра. Амаргаджи Шахтаманов не был человеком, готовым довольствоваться достигнутым. Жила в нем беспокойная сила, которая не выносила затхлого воздуха застоя. Она толкала его к свежему воздуху вечного творческого поиска, к своим героям, заставляла глядеть на жизнь не сквозь розовые очки ура-патриотизма и ауль-насакли кинжального экзотизма, а заставляла снимать эти очки стереотипов, навязанных свыше, и смотреть на жизнь во всей ее порой неприглядной, порой величественной красе, видеть героев, неугодных правящей партийно-номенклатурной клике. Глубоко символично название книги, его первой встречи со всесоюзным читателем «Небеса над ущельем». Ущелье – это темные глубины сердца, вылившиеся в стихе «В небеса». В этом сборнике была напечатана полная боли за наших горянок глубоко правительская поэма «Потерянная песня». Книга вышла в свет в 1968 году в издательстве «Советский писатель», Москва. В поэме поэт показал новую героиню Шумайсат, которая своим появлением в литературе перечеркивала директивы и конъюнктурные соображения. Поэт показал, откуда движутся черные тучи беды, которые ныне заволокли наше общество. Это проституция, наркомания и алкоголизм. Поэтому с поразительной ясностью предсказана судьба многих наших современниц, потерявших связь с корнями, в погоне за внешней цивильностью, утративших первородную чистоту. Беда их в том, что они предали свою личностную первооснову, свою человеческую сущность, свое человеческое достоинство, честь. Имя Шумайсат после выхода поэмы стало нарицательным. Так называют женщин-горянок, подобных перекати полю, которые стыдятся своих корней и рядятся в чужие перья. Шумайсат – женщина, сбросившая платок, и вместе с ним и все сдерживающие нормы поведения горянки. За это произведение поэта обвинили в клевете на современную горянку, запретили публиковаться. 2 года он был в опале. Потом был очень тяжелый период в его жизни, когда он написал поэму «Потерянная песня», и когда его, в общем-то, собрался там обком, его запретили печатать, и как-то все друзья в сторону разошлись, и, в общем-то, остались только самые преданные люди. Так, в общем, мы проверили, кому можно было доверять. Он был действительно большим патриотом, большим защитником женщин. Разве не была его защита, когда он вот именно вот этой язве, которые иногда возникали среди наших славных горянок, он показывал для профилактики, чтобы этого не было. Дело не в том, что шумайсаты одеваются ярко, броско, модно. И не яркая краска встревожила нас, говорит поэт Шахтаманов, а пустые глаза. Его перестали публиковать. Издательства обходили его имя глухим молчанием. Щемящей тоской наполнены стихи поэта этого периода. В них он обращается к вечным проблемам бытия, проблемам жизни, любви, смерти. Назначение человека на земле – следовать законам добра и непримиримо бороться со злом, в какие бы одежде оно ни рядилось. Одиночество – удел избранных. Эй, люди! Эй, люди! И пеший, и конный, и тот, кто безвестен, и кто знаменит,
и с юноша стройный, и старец преклонный. Входите, без вас мой очаг не горит. Да пенится солнечный, звонкий напиток, да будет щедра виночерпия рука, пускай развернется беседа, как свиток, мы будем всю ночь говорить до утра. И было, конечно, и материально очень трудно, потому что я тогда получала очень мало, и мы 2 года просто буквально задыхались. Вот. Но потом как-то вызвал его Даниялов к себе и попросил его написать о русской учительнице Кирпичевой. Ну, это был социальный заказ. Вот. И, в общем-то, Амаргаджи, который соскучился, в общем, по общению с людьми как-то, начал писать о ней. Ну, наверное, эта поэма была менее сильная, чем та, которую он писал от души, «Потерянная песня». Но не может мириться с навязанным свыше конъюнктурщиком поэт, живущий в нем. Шахтаманов снова восстает. На этот раз бунт выразился в обращении к первоисточникам. В Махачкале, Дагучпетгизе, вышла его книга «Учитель и ученик», новеллы о Махмуде и Тажудине Чанка. Вот как пишет об этом поэт. «Берясь за перо, я чувствую робость, боюсь писать о поэзии, которая является сложным и возвышенным предисловием классической и современной аварской поэзии, поэзии Махмуда из Кахабросу, Гамзата из Сада, Расула Гамзатова. Но после того, как я изъездил всю мою родную аварию, побывал в тех местах, которые вдохновляли Чанку, которые упоминаются в его стихах, мне захотелось рассказать молодому читателю об этом поэте сложной и драматичной биографии». Глубоко символично это обращение поэта к жизни и творчеству Тажудина Чанка и Махмуда из Кахабросу. Сколько точек соприкосновения находил с современной ему действительностью тех далеких времен. Тот же деспотизм, то же насилие над волей поэта, то же лицемерие и жестокость, царящие в обществе. Я понял, что в детстве снег пушистый, зеленее юности холмы. Я понял, что в жизни столько жизней, сколько раз влюблялись в жизни мы. Дальше начинается более такая грустная часть. Я понял, что тайно был причастен к судьбам людей всех времен. Я понял, что человек несчастен, потому что счастье ищет он. В счастье есть порой такая тупость. Счастье смотрит пусто и легко. Горе смотрит горестно, потупясь, потому и видит глубоко. Мне кажется, в творчестве Шахтаманова буквально врывается такая проблема неустроенности. Неустроенности именно в то время, когда он жил. Хотел бы, чтобы в будущем были чтения Амаргаджи Шахтаманова. Я сам вот совсем недавно на небе нашел как раз в созвездии из 14 звезд дракона, который соответствует числу букв Амар Шахтаманова. Вообще в древних была такая красивая традиция. Любое созвездие назвать бесчисленным множеством великих имен, которые являются украшениями и неба, и людского общества. Вот в этом плане Амаргаджи Шахтаманов безусловное украшение Дагестана, украшение мира. Поэтому хотелось бы, чтобы когда и молодые, и немолодые смотрят на небо и, увидев созвездие дракона, думали, что наш Шахтаманов не только среди нас, но и на небе. Имам Шамиль – символ свободы для дагестанцев. Но сколько клеветы о жизни и деятельности этого человека мы услышали за годы советской власти. Амаргаджи Шахтаманов не был из их числа. Он очень близко принимал любые выпады фарисеев Манкуртов в адрес великого имама. Поэт обращается в высокие инстанции с горячей просьбой об отмене позорного партийного постановления, наложившего вето на имя героя национально-освободительной войны горцев против царского колониализма, имама Шамиля.
К его просьбам прислушиваются и позже отменяют это постановление. Могу. Я был живым свидетелем письма, который писал Амаргаджи в этом доме. Больше на кухне мы сидели, там писали. Это письмо было адресовано Лигачеву. Конечно, очень переживал от именно опошления борьбы горцев под руководством имама Шамиля против русского самодержавия. Он написал очень обоснованное письмо. Я полагаю, что это имело большое воздействие на отмене этого порочного постановления. Шахтаманов любил Дагестан. Будучи вдали от страны гор, чувствовал тоску по ней. Любовь к Дагестану, нерастраченную энергию высокого чувства он вкладывает в свои стихи. Близок духовно и родственен был ему мятежный русский поэт Лермонтов. Как никто другой чувствовал он его поэтическую мощь. Аварцы смогли в полной мере насладиться поэзией великого русского поэта. Шахтаманов перевел на аварский язык кавказские поэмы Лермонтова: «Демон», «Мцыры», «Черкесы», «Аул-Бастунджи», «Хаджи-Абрек», «Кавказский пленник» и другие. Лермонтов зазвучал на языке свободолюбивого народа Кавказа, напоминающим грохот аварского кайсу, орлиный клёкот, на языке Шамиля, Махмуда из Кахабросу и Анхил Марин. Но он всегда был вот в своих поступках, поведениях, даже в каких-то таких, вот, понимаете, он был неудержимый, понимаете, вот он был настоящим горцем и настоящим, вот, и ему близок, конечно, Лермонтов был, он мне много раз рассказывал об этом, он, по-моему, переводил стихи Лермонтова, он, когда вот в разговорах, он всегда, так сказать, читал стихи Лермонтова, он, между прочим, сказал одну вещь мне. Он очень тонко понимал поэзию. Он однажды мне сказал удивительную вещь, над которой я думал. Он сказал: знаешь, вот над стихами Пушкина, хотя это великий поэт, слезы не прольешь. А вот над стихами Лермонтова, например, над его стихотворением «Завещание», там сказать, пусть она там поплачет, там это ей ничего не значит, знаете, над этим вот вздрагивает сердце. Вот как он намечал, ведь горец, не какой-нибудь знаток русской поэзии, он понимал это очень тонко. Шахтаманов был постоянно в состоянии творящего, клокочущего вулкана, извергающего одну за другим произведения. Он является также автором сценариев документальных фильмов «Мой Дагестан», Свердловская киностудия, «Праздник на горе Анчидо» и «Наш Расул», Центральное телевидение, «Три тоста», Венгрия, телевидение Венгрии. Камзатов был, и можно сказать, учителем Амаргаджи Шахтаманова. А я считаю Амаргаджи Шахтаманова моим учителем, потому что первые шаги, когда я привел поэтическую тропу, он мне очень многое сделал. Он не помогал, не исправлял стихи, не подсказывал, а жестким его мужественным характером указывал, как надо относиться к поэзии. Это было для меня очень большое. Творить, говорил один из видных математиков 20 века Пуанкаре, это уметь распознать, уметь выбирать. Творить – это процесс не столько сознательный, сколько интуитивный, вдохновленный свыше. Если мы внимательно вчитаемся в стихи Амаргаджи Шахтаманова, слушаемся в музыку аллитераций, ассонансов и всеподчиняющего поэтического ритма его поэзии, мы поймем, что его стихи – это его жизнь, сопровождавшаяся и экзальтацией, и отрешенностью. Как он жил, так и писал. Всего 55 лет прожил он, но сколько сделано в период жизни, прожитой своеобразной цейтноте. О его заслугах скажут его поклонники на вечерах памяти. Как сказал поэт: «Кто любит бессмертную жизнь, приходи, и ты мне поможешь, и я помогу. Прекрасно зажечь костры на снегу». От морозу, а за дорогам,
И каждый день, кто любит Амаргаджи, кто любит его стихи, он для них всегда будет с ними. Мужественный, красивый, огненный, правдивый, горящий и великий поэт. Дагестан дудасари кашарагу рад урканин дукхан анцанц кечхана амахел кина гудицари кана дургохли каранда керен сурагу един элен чабу уге мехалда чабуну ду кахтал квала анду кой хаду инсулумер о хешуш сабру ду хитиншула ан элдабир чайду Дагестан хитина худия бука ду химадул асар ду цо ицбугу уца сабрел да кабул хабехеб قالدو دا جمرال خیخال شرال گید دور ایت سال گید سوشون کلوهارو بویش